нужны щепки и береста. Это? Вот, подойдет, хорошо. И это? Да, но надо смотреть, чтобы она не была сырой. Чтобы щепочки и береста не были сырыми. Если у вас нету бумаги, хорошо подойдет сухая трава. Она очень быстро возгорается. Сначала вот сюда сухую траву кладем, и вот эти палочки, такое сено, тоже сухое. А можно я тоже попробую? Да, давай. Сухая трава очень быстро воспламеняется, и от нее может легко загореться весь наш большой костер. Итак, у нас готова сухая трава, береста. Используем щепки и тонкие бревнышки, тонкие дрова. Сейчас мы ставим большие. Выкладываем дрова домиком. И достаточно одной спички для того, чтобы разжечь полноценный костер. Наш костер готов.